Привет. Скажи привет. Ты котенок? Погладить? Погладить? Давай. Молоко, наку. Пей. Котенок. Вкусно? А теперь динозавр? Нет, динозавр не кушает молоко. А что динозавр делает? Кушает мясо, да? Да. Дай 5. А кулачок? Кулачок еще раз дай. О! Ха. О, теперь наш затейник. Так. А что это тут собрался сделать? Свет. Правильно, да. Давай ручку. Спускайся. Ладно, давай спускайся. Хочешь опять залезть? Демид, прокатись на этой машинке, смотри. Так, нажимаешь, да, и едешь. Садись. Демид, садись. Ты хочешь, чтоб я сел? Ну, давай ты садись. Нет, я должен сесть. Давай по-нормальному. Да не так, Демид. Это свисток такой. Другой стороной иди. Вот, смотри. Смотри, вот так вот. Да, свистит, как паровоз. Руку дать? Давай. На. Давай, вставай, пытайся. Ну, давай. Ну, давай, вставай. Давай, ну, вставай, жду же. Ты специально назад. Так. Опять. Посвисти. Да? Ты свистишь? Руку. Никита, это у него титита получается. Он называет меня так. Привет. Демид, нажми там у рыбы кнопочка. Кнопочка. Нажми там на кнопочку. Демид, нажми. Демид, нажми вот так вот. О! Рыба говорящая. Такая говорящая рыба. Даже поет. Кусается. Отпусти! И три песни поет. Это одна из них. Нет, тут пока нет. Всем пока, ребята! Как Демид сказал. Давайте, пока.